Помощник начальника дежурной смены КЦ, капитан Дурягин Алексей Владимирович. На оперативно-диспетчерскую службу поступило сообщение о загорании магазина по улице Белинского в районе Мускомедии. По прибытию первого подразделения было выявлено, что горит продуктовый магазин и кафе на площади 100 метров квадратных и два отдельно стоящих автомобиля. В результате слаженным действием пожар был быстро ликвидирован. По месту вызова на тушение было задействовано 4 единицы основной техники. На данный момент работают эксперты следственных групп. Жертв и пострадавших нету.